Шурова Елизавета, 8 А класс, Эдуард Асадов, Трусиха. Шар луны под звездным абажуром озарял уснувший городок. Шли, смеясь, под набережной хмурой, парень со спортивной фигурой и девчонка, хрупкий стебелек. Видно, распалясь от разговора, парень, между прочим, рассказал, как однажды в бурю ради спора он морской залив переплывал, как боролся с дьявольским течением, как швыряла молнии и гроза, и она смотрела с восхищением, смелые горящие глаза. А потом, вздохнув, сказала тихо: «Я бы там от страха умерла. Знаешь, я ужасная трусиха, ни за что б в грозу не поплыла». Парень улыбнулся снисходительно, перетянул девчонку не спеша и сказал: «Ты просто восхитительна! Ах ты, воробьиная душа!» Подбородок пальцем не приподнял и поцеловал. Качался мост. Ветер пел, и для нее сегодня мир был сплошь из музыки и звезд. Так в ночи по набережной хмурой шли вдвоем сквозь спящий городок парень со спортивной фигурой и девчонка, хрупкий стебелек. А когда, пройдя полоску света, в тень акаций дремлющих вошли, два плечистых темных силуэта выросли, как вдруг из-под земли. Первый хрипло буркнул: «Стоп, цыпленки! Путь закрытый, никаких гвоздей! Кольца, серьги, часики, деньжонки, все, что есть, на бочку живей!» А второй, опуская в дым усы, наблюдал, как от сомнения бурый парень со спортивной фигурой стал спешать стегивать часы. И довольный, видимо, успехом, рыжеусый хмыкнул: «Эй, коза, чё надулась?» И берет со смехом натянул девчонки на глаза. Дальше было все, как взрыв гранаты. Девочка беретик сорвала и словами: «Мразь, фашист поганый, как огнем детину обожгла! Комсомол пугаешь, врешь, подонок! Ты же враг, ты жизнь людскую пьешь!» Голос рвется яростен и звонок. «Нож в кармане! Мне плевать на нож! За убийство стенка ожидает! Ну а коли от раны упаду, то запомни, выживу, узнаю! Где б ты ни был, все равно найду!» И в глаза взглянул строго. Тот смешался: «Ладно, тише, гром!» А второй промямлил: «Ну их к черту!» И фигуры скрылись за углом. Лунный диск на Млечную дорогу, выбравшись, шагал наискосок и смотрел задумчиво и строго сверху вниз на спящий городок, где без слов по набережной хмурой шли чуть слышно гравием шурша парень со спортивной фигурой и девчонка, слабая натура, трус и воробьиная душа.